идем в верном направлении. Вы чувствуете, да, к чему я клоню? Всем привет! Сегодня у нас в гостях Duster с мотором H4M. Задолбали, наверное, уже, да? Но, тем не менее, неисправность на автомобиле весьма интересная. Начну издалека. Интересно в этой машине то, что, во-первых, пробег на ней 45 812 километров. 18-й год выпуска автомобиля. Судя по автомобилю, заглянув под капот, я вижу, что автомобиль достаточно ухоженный. Эксплуатируется нормально, скажем так, поброды не проходит, но тем не менее есть крутая неисправность, шум из-под капота. Сейчас запустим и покажем. Самое интересное, что я шум слышу и на холостом ходу, но когда мы поднимаем обороты до 1750, сейчас я попробую удержать прям. Видите, проскакиваем и звук. Вот в районе 1750 оборотов, если попробовать держать стабильно 1750, этот вой будет постоянный. Очень интересно. Пока вот что я услышал, без стетоскопа, но обычной длинной жесткой отверткой, она очень хорошо звук передает. Это передний подшипник на генераторе. Он мне прям очень нравится. Давайте я попробую сейчас звук прислонить к отвертке, может быть что-то да получится. И также шум передается на компрессор кондиционера. Также попробуем передать звук. Сейчас микрофон поставим к отвертке, попробуем изобразить вам звук. Теперь делаем то же самое, но попробуем подержать 1750 оборотов и также высушить что-нибудь отверткой. Секунду. Подожди. Давай. Сейчас попробую продемонстрировать звук помпы. Также в отвертку микрофон. Может быть, что-то и получится услышать у вас. Давай. Что, друзья, гадание на кофейной гуще закончено. Сейчас будем снимать приводной ремень и смотреть, что на самом деле здесь гудит. Причем мне понравилось, как хозяин этой машины сказал: Александр, тебе большой привет и большая благодарность, что записался по ссылке донат в описании, которая у нас также есть. Вы тоже можете записаться на подобную диагностику. Он нажал на ссылку, забил туда карту, прислал нам небольшой донат. И вот он здесь. И он очень интересно рассказал о посещении двух сервисов. Он говорит, в одном сервисе мне сказали подшипник компрессора и кондиционера, в другом сказали помпа, водяной насос. И ключевая фраза была, говорит, видимо, у кого что в наличии было, то и приговаривают. Конечно, никто ремень приводной не снимал, не проводил диагностику подобного формата со снятым ремнем. Поднимаем и снимаем колесо, добираемся до приводного ремня. Поехали! Колесо снято, подкрыл готов к демонтажу. Шершавенький. Друзья, вот сразу еще что в глаза мне бросилось. Вот можете присмотреться, у нас ремень приводной здесь 7-ручейковый. Вот мы видим, что 6 ручьев такие шершавые, а один у нас такой отшлифованный. Это говорит о том, что какой-то ручей у нас может быть забит, и либо с ним может быть что-то не то. То есть неравномерный износ ремня. Это тоже плохо. Что, друзья, снимаем ремень и крутим помпу, генератор и компрессор кондиционера на наличие шумов. Все под камеру. Так, друзья, снимать я буду вот такой вот простенькой приспособой. Это штатная у нас, оригинальная. Она, как правило, идет
вместе... Ой, как урод одел. Вместе с ремнем. Вот так она фиксируется. Ну и теперь в момент прокручивания, как только ремень попадает на эту нашу жестянку, мы его можем прям элементарно рукой вытягивать на себя. Вот примерно как-то так это будет выглядеть. Более-менее щадящий демонтаж ремня. Полностью его извлекаем и просматриваем его состояние. Угу. Вот он идет вот в этих как бы микротрещинах, да, а один ручей у нас такой нормальный. Вот здесь какое-то непонятное место стыка. Так, друзья, ремень снят, и у нас уже есть результат осмотра. Давайте я сейчас камеру прям непосредственно на подрамник положу куда-нибудь поближе, и она будет лежать там, какой шкив мы непосредственно крутим. Подшипник компрессора кондиционера. Тишина. Идеально, люфта вообще никакого нет. Дальше, подшипники генератора. Сначала проверяем обгонную муфту, работает она или нет. Путем прокручивания и остановки шкива. Мы видим, что я шкив торможу, а лопасти, вот здесь вот через окошко видно, что лопасти еще крутятся. Теперь слушаем на шум. Небольшой шелест от подшипника есть, но я его слышу отверткой. Конечно, возможно, он дает писк, но что-то я сомневаюсь. Давайте взглянем на помпу. Во-первых, мы четко слышим, как грубо работает подшипник на помпе. То есть я с уверенностью 99,9% указываю на нее, что точно она шумит. Точно она требует замены, но тут есть еще интересный люфт в ней. Сейчас я его покажу, вы его четко услышите. Так, обратите внимание, что я брался за шкив всей рукой и раскачивал вот таким образом. Ну, то есть не вперед-назад шкив. В таком случае вал на помпе может немножко ходить. Это, в принципе, тепловой зазор, она сейчас у нас остывшая, в принципе, нормально. Но люфта у шкива вот такого ни в коем случае быть не должно. Затяжку шкива я проверил, он затянут. Вердикт: водяной насос надо менять. Когда я сниму помпу, когда мы созвонимся с клиентом, обязательно вам все покажу, что с ней случилось и какой будет результат. Так, друзья, пока промежуточный этап. Шкив помпы у нас снят. Помпа идет отдельно без шкива, это абсолютно нормально. Шкив, как правило, не страдает. И мы можем увидеть, когда снимаем шкив, что помпа давно-давно текла. То есть вот здесь такой хороший нарост антифриза. Он уже сухой, вот он отваливается. То есть это еще один признак того, что мы идем в верном направлении. Кстати, еще уровень антифриза был чуть выше минимума, а подтеков больше нигде я не видел. Вы чувствуете, да, к чему я клоню? Два признака: изменение уровня антифриза, вой на оборотах, возможно, помпа. Так, друзья, момент X. Помпа снята. Так, вот этот нарост через клапан. Сейчас мы ее с вами послушаем. Ой, как она шумит. У меня аж вибрация по помпе идет прям по всей. Ой, кошмар какой. За 40 тысяч помпа ушаталась. Это ведь надо постараться. В общем, ждем новую помпу. Лех, ну прям секунду, мы сейчас завершим. Ждем новую помпу. Как поставим, вернемся к вам, когда уже будет результат. Погнали. 2 hours later. Так, друзья, помпа поменена, антифриз заправлен. Сейчас будем делать первый пуск. Ремень, кстати. Ремень пока приняли решение оставить старый. Сейчас на нем потестируем, человек покатается, и в случае чего ремень поменяем. Вот кто в теме, кто знает, сколько сейчас стоит эластичный ремень на этот мотор, обязательно отпишитесь в комментариях. А мы пока запускаем и смотрим результат. Камеру я оставлю здесь. Чуть антифриз провалился, сейчас мы еще раз запустим, прогреем мотор и поддержим те самые злосчастные 1750 оборотов. Так, пробуем, поднимаем обороты.
Короче, все ништяк. Пойдем еще под капотом послушаем. Так, друзья, в принципе, результат налицо, точнее на уши. Все отлично, мотор работает, шепчет. Не считая того, что у нас 4М, в остальном с ним все хорошо. На этом у меня все. Я всех благодарю за внимание. Не забывайте, что есть ссылка в описании. Донат вопрос. За небольшую плату денег вы можете задать там вопрос. К тому же сейчас они под разными категориями. Не стесняйтесь, задавайте, мы обязательно ответим. Иначе не получим ту сумму денег, которую вы нам отправите. На этом все. Пока.